Понедельник, 26 июля. Выдвигаюсь на пробег «Башкирская кругосветка». 2350 километров по навигатору показывает. Планирую пройти за 3 дня. По дороге сейчас с утра встречаюсь с Александром. И мы с ним вдвоем попытаемся этот маршрут пройти. Погода хорошая. Погнали. Географический центр Башкирии. Я добрался. Это первая моя точка. В принципе, его, конечно, издалека было видно, плюс коричневый был указатель, ну, как эти всякие достопримечательности. Поэтому первый раз свернул неправильно, но потом нормально. Так, все прям красиво. Погода обалденная. Тучки. Не тучки, даже облачка. Мотоцикл охлаждается, успевает. Все просто замечательно. Так, теперь следующая точка 55. Где-то мы должны еще по дороге с Александром встретиться. Еще пока не встретился. Вот всякое бывает. Договаривались встретиться. И в итоге разница 10 минут встретились возле географического центра с Александром. Вот он из каких-то кустов выбирается. Там спал, дрых. Чё? Так что мы прямо одинаково приехали. Итак, у нас первое обслуживание наших Уралов. Опять еще раз понаслаждаюсь. В центре Башкирии. Я думал, что я вожу много всего. Вот ищем гаечки для вот зеркала, которое вот Александр открутился. Нестандартная резьба абсолютно 10 на 1,5. Не мелкая и не крупная, средняя. А Саша возит с собой вакуумметры для синхронизации. Что-то подводит. И он так вот синхронизирует. Просто вот в поле, встал в поле, вытащил синхронизаторы и синхронит свой Урал. Профессионально, как полагается, не какими там пальцами, там какими-то там еще чем-то. Все, Саша, я просто уже только ради этого стоило было уехать, увидеть, как это синхронизируется. Круто. Вот стрелочки показывают. Разбалансировка. Если не болтается, значит нет нигде подсоса, да? Нет, это не болтается, все. Видишь, тут 5, а тут... Да. Сейчас слушай, надо на 5 вывести. Вот он. Сейчас раз. Отрегулировал. И зашептал. Блин, классно. Такой тоже хочу. Наконец-то пригодился мне мой набор медчаков и плашек. У Саши, оказывается, резьба на этом китайском зеркале 1,25.
нестандартная, поэтому я взял гайку с более мелкой резьбой, о, так что регулирует, и перерезаю просто резьбу. Вот такой импровизированные тиски. Надо, кстати, может маленькие тиски воткнуть сюда и пускай тут стоят, чтобы можно было по ходу движения еще что-то сделать. Так, первым прошел, сейчас вторым, и, как говорится, все. У меня от этого звука, от Сашиного, даже аж мячаки выпадают из рук. Ну все, готово. Сейчас будем закручивать. Это. А я что-то пробовал, не чувствую. Весь набор инструментов я вот тут для Саши использую. Он снимает. О, а я тут мешаю. Смотри, потом увидит, скажет это. Не поверят, Не, это. но так ездят руловоды. Зря надо было. Металл плохо берет, да? Берет, идет металл стружка. Ну все тогда.